Ціле покоління людей називають дітьми війни, і справа тут не лише в даті народження. Їх виховала війна. Народ як міг оберігав своїх дітей від дорослих проблем. Але навіть ті, хто не зіткнувся безпосередньо з бойовими діями, здійснили свій внесок у справу перемоги. Лідія Степанівна Василь це завжди привітна, усміхнена жінка при слові. Війна змінюється в очах. Не любить згадувати. Як раз довелося стати дорослою та самостійною у чотири роки. Пішов на війну. Вот это я помню раньше у нас із села ж лошадей забирали. І отож он трагу на, це саме, накосили. И он, вот это я помню хорошо. Как он меня на руках нес. И все. А как уже волна и закончилась. Все, все бегали, все это самое. Встречали, а я куда побежала. Никуда я не бегала. Мы дома там были. Дедушка у нас же без ноги был. А мама ж на ферме работала, там и жила на ферме. И я ходила, потом ей помогала. Ну, вот, папа не вернулся, без вести погиб. Искали его, да? Да, искали его, старший брат уже, и брата нету, старшего и меньшего нету, я еще, тяжело было, конечно, есть не, нечего было, ходили, в э, эту картошку собирали зимой, после зимы вот это, она же оставалась, и, и лепешки пекли. С этой картошки. Картошка потом, мама на ферме была, так там это перетирали. Как... С этим мешали и делали лепешки, вот это мы ели. Вот. Помню я. Работали за трудодни, а потом на эти три дня давали их продукты. А братья тоже старший брат у нас ты строила -го года. Он был у нас самый старший. Лошадь, на лошадях возили я это помню навоз возили, я маленькая была из всех так меня входили на грузят это накидают навоз а меня посадят в впереди стояла и меня посадят и я так возила Буронила тоже на лошади верхом сидела. Тоже буронила. Ой. Восстанавливали село, да, наверное? Да, восстанавливали село, а мы же жили в таком месте, что кругом вода. была. тяжело было, конечно, верить.